Сегодня ремонтируем компрессорный ингалятор CN233. Заявленный дефект не включается. Даем питание. Не включается. Включился. Ну что, посмотрим. Разбираем. Ну что, посмотрим, где здесь плохой контакт. Странным образом само все заработало. Непонятно, где здесь был плохой контакт. Сейчас все работает. Возможно, эта кнопка плохо контачила, из-за этого он не включался. Возможно, где разъем 220 был плохой контакт. Ремонт в стиле разобрал, собрал, работает. Ну что делать? Собираем. Раз все заработало. Контрольный запуск.